Вот главные ошибки в освещении, которые я собрал почти за 10 лет существования нашей студии светового дизайна. Эти ошибки совершают абсолютно все, когда делают ремонт. Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду. Первая ошибка – это пересвет естественный. Чаще всего пересвет. Вторая ошибка – видно источник света. Повторяюсь, источник света, а не сам свет, который распространяется, например, по полу. Третья ошибка – отсутствие акцентов. Особенно где световые линии, они тупо выравнивают любой интерьер. Даже изящный минималистичный интерьер они сделают плоским и скучным. Поэтому, чтобы сделать комфортное, правильное освещение, подписывайтесь на наш YouTube канал.